просто печь. Не, конечно, она здесь не просто так стоит. Это остатки дома, вон видно. Маленький какой-то чахленький домик был, судя по стенам. Чего она орет и плачет, я не знаю. Старый дом был, короче, маленький совсем. Вон даже остатки туалета есть. Если б не туалет, я бы даже не поняла, что здесь дом и что здесь люди жили. Чего она орет? Кого она зовет? Там собаку, что ли? Или очередная сумасшедшая городская, как говорится. Дом разрушился, печь осталась.